А чем я буду защищаться, от ты Знаешь, членом типа защищать? Да, они специально обеспечивают вот это они и работали

Ну, он посмотри, вот вот чуть-чуть я... правее, бери правее. Это хуйня. Есть, набирают в... сидят. В Украине больше 200 тысяч сотрудников милиции. У большинства из них еще осталось честь и совесть, особенно у офицеров. Не у всех, но у многих. И поэтому милиция должна сейчас проявить свою гражданскую позицию и полицию, позицию вооруженного правоохранительного органа и публично заявить о том, что они не будут применять насилие в отношении своих граждан. Я служил в миссии ООН в Восточном Тиморе с 2001-2002 году. И до 2004 года я служил в Министерстве внутренних дел на Богомольце-10 и уходил на Майдан с позиции старшего инспектора по особым поручениям Национального центрального бюро Интерпола в Украине. Я призываю всех офицеров милиции, бывших офицеров милиции, бывших миротворцев выходить на улицы Киева, и защищать своих свой народ и э, вести в том числе разъяснительную работу с офицерами и сержантским составом милиции и с военнослужащими внутренних войск